Сегодня приготовим еще одно блюдо средиземноморской кухни. Называется оно дзацики. Для приготовления этого блюда нам понадобится йогурт. Это основа этого блюда. Свежий огурец, чеснок, лук. Лук уже мелко порезали, чтобы не рыдать в кадре. Соль, перец и анис. Анис можно или свежий, но поскольку у нас его нет, мы будем использовать семя аниса молотого. Сначала йогурт необходимо чуть-чуть отжать. Вот у меня сито, и То есть, чтобы лишняя вода вышла. Чем жирнее йогурт, тем лучше. Этот рецепт я узнал в этом году во время отпуска. Мы жили на съемной квартире в Греции. И однажды в таверне попробовали дзадзики. После этого я спросил у хозяйки, как ее готовить. Это блюдо, поскольку нам это очень понравилось. Итак, йогурт загружаем да, в сито, пусть пока он аккуратненько стекает. Займемся огурцами. Огурцы необходимо почистить. Вообще, в Греции есть два варианта проживания. То есть можно жить либо в гостинице, либо есть так называемые меблированные комнаты, которые сдаются в наем. Это двух- или трехэтажный домик. На первом этаже живут сами хозяева, а второй и третий этаж они сдают отдыхающим. Конечно, вот когда вы жить в таких вот комнатах, это существенно дешевле, чем в гостинице. И что мне еще очень нравится, что вы ну, общаетесь с людьми, с хозяйкой, как бы за это время, там, за неделю, пока вы живете, у вас фактически как бы дружеские отношения такие возникают. И ну, ты гораздо мне это нравится больше. То есть как ты узнаешь страну, уже видишь ее людей, просто... а не просто видишь команду, необходимо натереть на крупной терке и лишнюю жидкость из него отжарить. Вот йогурт чуть-чуть самотеком ушел немножко вода. И сейчас необходимо все-таки его и сейчас отжимаем огурцы. Просто через сито сюда укладываем их. И тоже, чтобы лишняя вода ушла, она нам не нужна. Добавляем теперь огурцы, смешиваем их с йогуртом. А вот здесь у нас, представьте, тут молочная сыворотка от йогурта и огуречный сок. Это ведь для каких-нибудь косметических процедур находка. Загружаем лук, предварительно подпорезанный мелко чеснок через довилку Чем хорошо все-таки вот финансово, если сказать, да, вот различие в чем. Например, в гостинице для того, чтобы жить втроем в высокий сезон, это будет стоить в районе 60-70 евро, а комната на троих будет стоить 30-35 евро. Немножечко молотого черного перца, много не надо, чуть-чуть для аромата засыпаем соль, ну соль и перец разумеется по вкусу и оливковое масло, ну буквально парочку столовых ложек вот на этот объем будет достаточно и теперь семя аниса добавляем немного семени аниса и теперь все это необходимо хорошо перемешать и перед подачей на стол желательно конечно охладить наше блюдо и если мы хотим чтобы блюдо получалось гуще Нужно просто более качественно отжимать огурцы и более хорошо отжимать йогурт. Например, даже можно сделать таким образом. Можно с утра поставить в холодильник йогурт, чтобы он потихонечку сам, ну, через марлю, через сито отжимался, потом чуть-чуть его еще отжать. Будет тогда уже вообще вот такая вот густая консистенция. Задзики получился просто великолепно. Ну разумеется, чеснок, перец, соль это по вкусу. Кому-то нравится больше, кому-то меньше. Но ну, это простое, вкусное и полезное блюдо.